сходством, но после смерти их душа обречена на вечное и нестерпимое мучение. Гордыня – первый из семи смертных грехов человечества. Они скорбят при виде чужой радости. Их руки сжимаются при мысли о том, что кто-либо достиг большего. Их угнетает богатство и сила, которая им не принадлежит. Их сердце изъедено червоточинами, а душа обречена на погибель. Зависть – второй из семи смертных грехов человечества. Они невоздержаны в застольных утехах. Их мысли растворяются в пьянящем вине и дурманящих зельях. Они угождают своим прихотям и лелеют собственную плоть. Судьба их души – нескончаемые муки и страдания. Их грех – чревоугодие. Третий из семи смертных грехов человечества. Беззаботно и распутно. Их мысли сладострастны, а речь сквернословна. Они источают вожделение и бессильны пред соблазнами. Их порок испепеляет самые светлые чувства. Их душе не суждено обрести покой. Блуд – четвертый из семи смертных грехов человечества. Их речи полны хулы и брани. Они враждебны и жестоки. Они не прощают обиды. Их гложут мысли о мщении. Но возмездие ждет их собственную душу. И кара эта неотвратима. Гнев – пятый из семи смертных грехов человечества. Целиком поглощены наживой и обогащением. Их закрома полны презренного металла, а кошельки трещат по швам от купюр. Они готовы присвоить чужое и скупы на подаяние. Их душам никогда не увидеть покоя. Алчность – шестой из семи смертных грехов человечества. Они проводят дни в дремоте и успокоении. Они уповают на промысел Всевышнего и легко предаются слезам и отчаянию. Их слабость смертельна для их души. Седьмой и последний из смертных грехов человечества. Там, где большинство пеняет на невезение, мы видим следствие. Они винят обстоятельства. Мы находим закономерность. Они кричат «кризис». Мы говорим «возмездие», «гордыня», «зависть».
Зависть. Чревоугодие. Блуд. Гнев. Алчность. Уныние. Семь смертных грехов человечества. Семь великих артистов. Седьмое действие главного спектакля планеты. И там, где большинство видит неизбежность конца, мы обретаем бессмертие.